Всем привет! Вот хочу показать вам один бой. Ну, сейчас вы видите череду моих проигрышей, очень таких турнирных. 21, 22 ранг, 18, 20, либо перекачи какие-то. Последним будет 20 ранг тоже. Ну, бой хочу показать вот это 2 на 2, где мы с человеком с онлайна списались, одинакового мы ранга и пошли в бой. Против нас Потрошитель 19 ранга, известный всем клан, ну и Артикс. Игроки у нас против нас играют хорошие. Ну, здесь я применяю уже с 3 CS-ками, как показал мне наш Кэп, и подготовка пехоты, но здесь уже, вот он уже здесь у меня. Он уже, блин, я не успел даже ничего собрать, вообще пусто. Так что поймал я только один контейнер из всех возможных. Вот. Здесь у него стоят уже вышка. Охраняет себя. Я на улучшенном снабжении. 4 CS-очки, 2 электро. И потихоньку начинаю развиваться. Обязательно ставлю бункера. Вот. Тем временем у моего напарника обстановка получше. У него уже 5 CS, и он ставит 6-ю. Защиту он себе не ставит, но это его как бы дело. Он играет молотками. Мы предварительно с ним списались, кто чем играет. Я спросил у него, он сказал молотками и пехотой. Я же написал, что я играю вертексами. Вот здесь у меня пробрался один партизан. Здесь я вам показал, то стоит желтый чувачок. То, что он может засветить его. И он отреагировал и уничтожил его. Мой же пех здесь стоит, ждет. Попытка просвета меня здесь. Ну, здесь пехота гуляет и бункера. Бункера уже про дальность обзора 8 клеток прокачанные. Немножко ускорим. Вот они. Тут он меня попросил просветить. Я посмотрел, что у него здесь. Ну, здесь понятно. Ягохам, все дела. Вот он пока что строится первый мой вертекс. У моего напарника строятся молотки и пехота. Увеличим еще побольше скорость. Вторая авиа. Стоп. Пауза. Вот они, полетели. Раз, два, три. Кретчета полетела. К моему напарнику. Вот они снесли ему электру. И он пошел на желтого. Тем временем я сейчас жду четвертого. Вот он его долбит, тут долбит. И залетел он ко мне, здесь еще залететь должен. Вот он, разведку. Сделал разведку. Я поднял свою авиацию, чтобы уничтожить его. И полетел к нему.
снес ему аэродромы. И тут мой голубой напарник синенький увидел то, что у желтого ни черта нет. То, что я снес ему аэродромы, пришел и помог его снести. Тут пришла защита красного. Но ему это не помогло. Тут по пару вертексов летало и било. Оп, оп. Отбился, конечно, желтый. Я ГХам его прикрыл, но я не даю ему расслабляться здесь. И потихоньку, что сюда, что туда, даю возможность окрепнуть моему напарнику, отстроить молотов. Терроризирую данных игроков. Тем временем здесь у меня и стоит 3 бункера, немножко пехоты. И максимально летаю, сношу здесь ему. Не даю возможности отстроиться. Опа-на. Ко мне пришел Ягахам. Что происходит? Пехотинцы идут вперед. Что-то там увидели. Опа! Увидели дым. И бункера замочили его. Обалдеть. Класс. И сразу кречеты мои. Ой, здесь, конечно, бабах. Тут заборчик, чтобы помешалось ему что зайти. Чтобы он уперся, блин, здесь. Ну, мои вертексы рубит. Ну, пришел его дым очередной. Что самое плохое, вертолеты не видят, что там под дымом. Здесь я застраиваю все забором нафиг. Тем временем желтого добили, пока я защищался. Ну, в принципе, 2 17 ранга. Загасить 1.19 это довольно-таки просто. У него не будет столько защиты. Не сможет он. Сейчас отстраиваются вертексы. У него отстраиваются молоточки. Нет, поинтересовал, что уничтожить заводы. Вот тут он просто снес ему здесь кучу электро. Размотал частично его армию. Здесь она кучей стояла. Для вертексов очень хорошо, если армия куча, они бьют по площади и уничтожают все напрочь. Он пустой, заезжаю, я пишу. И все, зачистка.
Как-то слабовато показалось нам. Вот и все.